вас раз привет, седьмая ступень. Красно, полная координация. Все говорит само за себя. Вы делаете степ, вы делаете на руки, добавляете пап. Надеюсь, это понятно. Дальше. Бугол на месте. Это наш кач. Раз и два. И раз. И два. Это он похож очень на волну корпуса, только мы в конце с головами болтаемся, вот. вы как бы делаете его всегда под тазом. Раз, и два, и раз, и два. Вот. Работайте. То есть таз подает вперед, назад, вперед, назад, да? При этом ну можно вот с таких ног работать, можно с прямых. Кому как проще будет. и делайте его. При этом чтобы голова не поднималась, не опускалась. Дальше. Диагонали. Фул конкурс. Показывай. Вот мы делали с вами конкурс. Мы просто сейчас добавим плечи и диагонали. Ничего ну, сложного нет. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два, три. Дальше. Волна корпуса. Ну, по сути, мы с вами это уже учили, но я еще раз покажу. Смотрите. Я стоял на этой ноге, согнулся. Голова на себя. Перехожу на переднюю ногу. Поднимаю голову. Видите, все, вот дальше ногу. Плечи от назад, вонай пятка вперед. Ухожу наверх перехожу на это, ну, бам, все дальше не могу, да, подбородок под себя, опять скукоживаюсь. И погнали так воды. Когда научитесь вот это хорошо все прожимать, можете сделать амплитуду меньше. Вот. Ну и соответственно волна корпусом лево-право. Вот как я вам показывал. Пам, видите, да? Пам. Погнали сюда. Пам, пам, пам. Погнали сюда. Пам, пам, пам. Вот. Сюда зашел. Можно шаг. Раз, два, три. Не сюда работает, да? Четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Мне важно, чтобы вы не по точкам делали, а вот уже Красиво. Плавно. Дальше. Волна из руки в ногу или в корпус, да? Ну, в корпус и в ногу. Смотрите. Вот. Вот вы делаете волну. Плечи подняли. Дальше опускаете плечи корпус. Таз. Да. Колени. Оп. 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 Видите, да? Ноги подставил. Таз. Корпус, плечи, локти, запястья, кисти. Можно вот эти же подключать, будет красивее. Можете, конечно, сделать такую штуку. Тоже приветствуется. Вот вы сделали, смотрите, по кругу сделали корпус, сюда пошли. По кругу сделали, сюда пошли. Но самое важное у меня вот это чтобы мы могли хотя бы так соединили. В идеале, конечно, было здорово, если в одну руку, да, в другую, в ногу. взяли вот так поделали. По-разному, да? Но это в будущем. Пока что хотя бы базовый вариант. дайм стоп. Дай стоп это четкая остановка без напряжения мышц. Это движение отрезка. Смотрите. Я делаю равномерное движение, остановка. Равномерное движение, остановка. Движение, остановка. Движение, остановка. Движение, остановка. Не должно быть такого. Это все ерунда. Должно быть расслабленное состояние. Допустим, вы делаете... Давайте так. Даем стоп. Только будет руками. Чтобы оно было проще. Поднимайте руку. Остановили. Опустили остановили. Подняли руку, остановили. Опустили, остановили. Две руки, допустим. Все вот эти сетки, как чего чему делаться, куда все пихается, я покажу. Поначалу я от вас прошу. Только дам все рукой. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Для меня важна сама остановка как она будет у вас выглядеть, Не вот так вот? Не вот так? А. Погнали дальше. Пати Дэнс, Джеймс Браун. Тут уже сложно. Представьте, что у вас нога... Вы что-то грязное очень наступили, вытираете. Вот. Вперед, Помним скейт. Так вот. Здесь. Такая штука. То есть, смотрите, одной ногой вы делаете, что давайте. А второй И за счет таза. Раз, два. Раз-два. Это Джеймс Браун. В Бучало тоже много найти масса, у тоже есть. Скиты Итак, вы стоите по углам, смотрите, что вы делаете.